Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і це щоденний аналіз подій з полковником збройних сил України Романом Світаном. Роман Григорович, рада вітати вас у нашому ефірі. Бажаю всім здоров'я навзаєм, коли ми кажемо про саме ракети, ну тобто їхню кількість таки, зокрема також і калібри. На ваш погляд, ну тобто, тут які ще лишаються у Російської Федерації спроможності, як довго вони зможуть кошмарити? Ну, они в принципе в таком режиме каждую неделю, а сейчас уже, наверное, два раза в неделю могут работать. Ракет у них достаточно. Тем более они используют сейчас с точки зрения логики, особенно авиационный, очень грамотный подход. То есть на одну ракету 10 беспилотников. Ну, грубо, грубо. 40 ракет, 400 беспилотников. То есть для чего? Для того, чтобы прикрыть заход ракет беспилотниками, размазать, растянуть наше внимание систему противовоздушной обороны чтобы мы подняли против беспилотников нашу авиацию, и которая уже потом по ракетам начинает работать ну, с уменьшенной, по крайней мере, возможностью. Хотя вот сегодня 10 ракет, 10 российских крылатых ракет было уничтожено F-16 и Миражами. Это только этой составляющей. А еще наши свои самолеты есть, то есть МИГ-29, СУ-27, которые тоже используются для уничтожения российских крылатых ракет. По крылатым целям мы неплохо работаем. Вопрос по баллистике. Не хватает средств поражения, то есть зенитно-ракетных комплексов типа Патриота. Почему я же говорю, что для того, чтобы обеспечить безопасность, нужны зеркальные удары баллистикой по Москве. Ну вот, вот мы пришли к седьмому году властей этих зеленых, которые не дали возможности нам это сделать, по крайней мере. Ну и беспилотники, конечно, то есть несколько сотен беспилотников, когда идет без плотной фронтальной ПВО, мы их все не собьем. То есть они тоже проходят, будут выполнять боевую задачу. Да, в процентном отношении вроде не проходит показатель, это относительная цифра, но абсолютная цифра, десятки беспилотников доходят до цели. Да, там сотни мы их сбиваем, но десятки доходят, и они приносят, они приносят большую беду. Поэтому здесь подход нужен вот именно то, только такой, то есть высокую плотность фронтальной ПВО, максимальную плотность фронтальной ПВО, то, то, что надо сделать в ближайшее время. Самолеты неплохо справляются с крылатыми ракетами, даже счастью дронов в том числе, которые поднимаются в режиме ПВО, в режиме перехватчиков, истребители выполняют боевую задачу, вот они себя хорошо показывают. А можете, будь ласка, пояснити момент із калібрами? Ну, я просто до чого веду, що з одного боку кажуть про те, що ми якби Чорноморський флот російський там загнали, скажімо так, за Можай, а з іншого боку, ми бачимо записки калібрів? Ну, вони виходять, Діло в тому, що у них зараз СІС, спеціальна інженерна служба, которая заряджає російські підводні лодки надводні кораблі калібрами, а вона у них уже в новоросійське. Ну, то есть они там заряжаются, дальше они могут даже с бухты Новороссийска отстреливаться. Правда, там стекла вылетают. Пару раз отстрелялись, не стали этого делать, но технически они даже могут без выхода по большому счету. А так они выходят из Новороссийска, отстрелялись, выходят обратно. Калибр, дальность калибра позволяет практически любую точку Украины накрыть на этой крылатой ракеты. Потому в этом смысле надо добивать Новороссийск. То есть не удерживать эту планку, о которой договорились больше полугода назад эти 40 разбойников, так называемых, вместе с Алибабой. Вспоминайте март этого года. Тогда же не договорились не бить по НПЗ и не бить по российскому Черноморскому флоту, если он не заходит в северо-западную акваторию Черного моря. Так они с восточной акватории просто отстреливают калибры. А мы все равно по нему не бьем. Я так думаю, до сих пор это договоренность в силе. Потому большой вопрос к этому Алибабе и к этим 40 разбойникам, у которых фамилии в основном Фламидичи. То есть к ним вопрос, то есть договорились, называется. Они как стреляли, так и так как запускали ракеты, так и запускают. Есть, я же говорю, этот вопрос надо уже решать кардинально. Причем чем быстрее, тем лучше. И по этим договор, договор, договорам, которые были, по обеспечению безопасности нефтянки российской и российского Черноморского флота, и вообще по нахождению фламиндичей в составе наших, нашей власти или участия в управлении государством. Но это вопрос контрразведки. Здесь уже, еще, еще надо заняться уже руководителями контрразведки. Раз они допустили управление внешнее, израильское управление нашей страной, то через фламиндичей, он же не один, естественно, там еще сколько осталось с израильскими паспортами. То это вопрос контрразведки. Значить, либо вони в темі, або у них у самих в кармані израильские паспорта, либо вони дорабатывают. В одному, во втором и в третьому их їх треба міняти. Чим швидше, тим лучше є повідомлення про те, що на Крим летіли Нептуни, там працювало вороже ППО і кажуть, що мінус один, зокрема, росіяни самі збили свій Су 35 Як ви вважаєте, що було знову ж таки ціллю, на ваш погляд, і як ви проаналізували цю атаку? Ну, Нептун самый оптимальный, Нептуном самое оптимально работать покрыт. Ну, ваши крылатая ракета, заход с моря, мы несколько раз с вами об этом говорили, то есть оптимально крылатыми ракетами работать под тем целям, которые, на которые можно зайти со стороны моря. Кстати, по тому же Новороссийск. Оптимально вот как раз с моря на предельно малой высоте заходить, тем более Нептун это может делать, он может там стелиться у воды практически. Естественно, при выполнении задачи по уничтожению российских военных объектов в Крыму, Россияне поднимают в том числе авиацию против крылатых ракет. Против беспилотников в том числе, ну, против беспилотников они в основном поднимают вертушки, а вот против крылатой ракеты поднимают Су-35 на перехват. Причем не всегда одни только крылатые ракеты идут, имеется в виду беспилотники ударные. У нас в основном используются еще и обманки беспилотники, плюс у нас есть ракеты EDM-160 отличнейшая ракета постановщица помех, так называют. Тут идет ракета, у нее дальность там под 500 километров, крылатая ракета. Она заходит, допустим, на какую-то какую, на какую площадь и включается механизм постановки помех. Она начинает тушить, ну, по возможности, там есть определенные рыбовские механизмы, тушить локаторы противника, плюс не дает возможности определить в режиме свой-чужой самолет или цель какую. То есть это практически, ну, есть, еще раз повторюсь, там много разных механизмов, как это сделать, они все используются. И вот когда, когда прикрывают такими ракетами, либо такими системами РЭП на беспилотниках, у нас уже и беспилотники есть, постановщики, постановщики помех, тогда россияне начинают сбивать и свои цели в том числе. То есть они сбили Су-35, как подумал, что это крылатая ракета, по скорости, по крайней мере, они примерно одинаковые, когда Істребітелі доганяють крилату ракету или йде в передні полусі Собянін звітував про те, що дрони атакували і Москву там також працювало ППО. Ну більше якихось деталей немає. Судячи з усього, тоді я напевно думаю, що ви б сказали, що безпілотники ви нікуди відправили. правила. Ну, это так, на утилізацію називається ну от смысл по московську ПВО грубить безпілотники вообще не понимають. Ми мільярди разів говорили в прошлом году. безпілотники на Москву треба відправляти. Когда у них плотности в Москве ПВО не было, мы тогда криком кричали, что вы делаете, веером куда-то отправляют беспилотники, куда попало, кроме как в направлении, вспоминайте, наша фраза, в крайне пуганных идиотов, Москва была полностью открыта, надо было работать. Не дала эта миндическая, израильская мешпуха, которая пробралась в нашу власть, не дала выполнять такого рода задачи. Тут еще большой вопрос к нашим генералам, которые исполняли эти, эти приказы незаконные, то есть, тем более не просто незаконные, это а диверсионные, как минимум. То есть надо было работать беспилотниками по Москве в прошлом году. А в этом году они, конечно, за год, они не только, кстати, Москву, они еще и нефтеперерабатывающие заводы вот за полгода закрыли радмидными сетками и кеварами, создали определенную систему безопасности. А Москву в 3-4 слоя ПВО закрыли. Какие туда беспилотники? То не беспилотники, не крылатые ракеты не дойдут. И зачем их полить об Московскую ПВО? В Москву могут дойти только баллистические ракеты. Вот хорошо показали работу атакамцы по Воронежскому полигону. Россияне С-400 их не сбили. Штатная работа, штатные разрывы в 800 метров по высоте и кассетных боеприпасов. Атакам с кассетной М39 А1 с дальностью 300 километров. И накрыли полигон российский. То есть уже суббоеприпасами боеприпасами так называемый. Вот так же самое с такой же самой целью надо было на Москву отправлять баллистику, но ее нет. Вот это, вот это основная проблема. У нас нет баллистики. Вот эта вся эта зеленая шушера израильская, она сделала все, чтобы у нас ее не было. Уже еще раз, третий раз повторюсь. А просто сжечь беспилотники на Москву, показать, что мы тоже хотим на Москву полетать. Ну так это вопрос, сейчас надо уже поднимать вопрос, а зачем вы угробили несколько сотен тысяч долларов по, по ПВО Московской. Эти беспилотники, которые на Москву отправили, могли бы уйти, допустим, да на тот же Крым или на тот же Новороссийский или на нефтепереработку российскую по, по Тылам, там где можно было прорваться. Прорвались через фронтальную ПВО и взяли, сгорели в районе, Москва, в районе Московского ПВО. Ну то есть вот это вот этот, вот этот большой вопрос. Опять же, продолжается такая же самая система уничтожения наших средств поражений, которые могли бы принести серьезный вред партии. А ключевая цель для нас в Москве это что? Военные объекты. Дело в том, что Москва, во-первых, Москва является метрополией Российской Федерации, то есть это практически, которая давлеет над своими колониями все республики колонии Москвы. Для нас важно, и Москва на себя э, за, зациклила всю систему государственного управления всей Российской Федерации. Нам э, Российскую Федерацию не надо уничтожать. Нет смысла этого делать. У нас сил, средств для этого нет. Нам надо уничтожить Москву как систему управления всей этой Федерации. И тогда в э, республике Федерации, которые забудут за Москву в течение нескольких дней, они уйдут в свободное плавание, развалив Российскую Федерацию российское государство. Вот такой механизм важен, но или подход этот важен. В самой Москве бить надо по системам управления, системам принятия решений. Кремль, допустим, базы данных, госуправление и так далее, и тому подобное. То есть надо вырубить этот механизм. Второе, военные объекты в Москве. В Москве и в Подмосковье. 30% высокотехнологической производства российского расположено в Москве и Московской области. Узлы, агрегаты самолетов, ракет, подводных лодок, они как раз производятся в районе Москвы, начинаются, по крайней мере, производства в районе Москвы и Московской области. Ядерные центры Дубна, Подмосковье, там чуть больше сотни километров на север, это, как раз то же самое направление. Там очень много военных объектов. А еще помимо этого, естественно, как, как потушить, допустим, госуправление. Особенно банковский сектор. Это энергетика. То есть надо вырубить по периметру, вырубить 8 технологических коридоров, что сейчас, кстати, происходит по Рязани. Достали Рязанскую ПЭС, по-моему, 500 киловольтную. Недавно отработали там по Орловской, по Ульяновской. Это как раз вот эти технологические коридоры, которые запитывают Москву на электроэнергию. Плюс надо, конечно, ложить еще и газогенераторы в самой Москве, плюс газопотоки. Ну, то есть газоперетоки. Надо не забывать, вот как подорвали в районе Омска это ответвление транзитного газоснабжения. Так же самое надо работать и по Москве. Восемь технологических коридоров по периметру Москвы. Там есть, там знают, у нас специалисты знают, куда надо бить. Но только бить, опять же, в Москву надо, Би, надо баллистикой. А в Подмосковье можно и работать и крылатыми ракетами, и беспилотниками, только имеется в виду в Подмосковье на дальних портах. За відділеннями бойового радіуса пораження ПВО до Києва прибула делегація із Пентагону для останньої спроби поновити мирні переговори із Російською Федерацією. Зокрема, так про це написало видання Wall Journal. І Мова йде про те, що прибув цивільний міністр сухопутних військ разом із двома чотиризірковими генералами заплановані зустрічі із керівництвом держави і з військовими з представниками бізнесу, і потім, начебто, ця делегація поїде до Російської Федерації, і таким чином, якби вважають, що тоді Москва може бути більш відкритішою до переговорів за посередництва військових. Романа Григоровича, на ваш погляд, яка дійсно мета може бути у цій візиту цієї делегації з Пантагон? Ну, капитуляция Украины какая еще, какая еще цель может быть, если они приехали с целью э, принудить нас э, принять капитуляцию, ну так а, капитуляция, а смысл да, с ними разговаривать? Вообще непонятно, что они приехали, чтобы что, чтобы принудить украинцев к капитуляции? Ну а какие еще цель может быть мирных переговоров с Россией? Остановить боевые действия, по, э, отказаться от наших территорий, взять на себя обязательства там на сто процентов военным путем их не возвращать. То есть э, обеспечить нескольким десяткам миллионов украинцев э, отсутствие их домов в ближайшие там, несколько десятков лет. То есть они уже помрут на чужбине навсегда. То есть им жить называется на чемоданах, э, или валяться возле помоя в качестве бомжей. Вот к чему они приехали. То есть, вся это. Американская, американская израильская тема по сдаче нашей территории, она при, при, приведет к чему? К тому, что половина украинцев останется без дома навсегда. Навсегда. Они, они требуют от нас сдачи нашей территории. Отказа от вооруженной борьбы за нашу территорию. Плюс конденция Трампа сколько? Либо год до выборов следующих в Конгресс. Либо три года до перевыборов, его не будет. А россияне за эти три года, если они останутся, они накопят сил, свет столько, что потом и оставшимся десяткам миллионов украинцев, у которых еще есть свои дома на неоккупированной территории Украины, тоже жить будет некуда. Потому все эти поездки, все этой шушеры американской, вот с этой целью, а давайте помирим, вернее не помирим, а остановим, и заставим украинцев признать оккупацию, ну то есть оккупированной территории, и не возвращать их военным путем. Это приведет к потере государственности Украины. Не сейчас, так потом. Это уже было. Это Минск-3 они пытаются протолкнуть. С этим как раз носится вся израильская мешкуха уже какой год? С 22 года. Ну то есть вот они усилили погонами, называется, ту же самую тему. Ничего ж нового. Ту же самую тему капитуляции Украины. А потом, с... продавив некоторые условия. Дальше поедут в Москву э, обниматься. Вместо того чтобы на Москву отправить баллистику или те же э, тамагавки, попрутся туда эти несколько генералов, рассказывать сказку, как, как они надавили на украинцев, что они сдаются и они там просятся уже сдаваться. Давайте, давайте уже примите капитуляцию Украины. Ну примерно так это выглядит с точки зрения военных. Дивіться, є інформація про те, що саме умови мирної, мирної угоди, яку розробили США та РФ спільно, покажуть нашому керівництву вже завтра. Видання Reuters пише про це ну, в рамках знову ж таки з цього візиту американців. Роман Григорович, як маємо себе вести тут? Ну я послав би сразу по курсу руського корабля, тому що це условия капітуляції України. Ну от приїхали генерали. проговаривать условия капитуляции Украины. Вот не надо называть там это мирными, немирными, еще чего-то там. Это просто в чистом виде капитуляционные условия, которые они пытаются согласовать. Вот и все. Вот ничего больше, по крайней мере, этого не, это не значит. Лучше сразу посылать по курсу русского корабля. Смысл с ними разговаривать на эту тему. Если они с этим посылом приезжают. Если вы генералы из-под Трампа, а это считайте из-под Виткова, да, из-под Кушнира, то есть оттуда с этими израильскими паспортами приезжали к нам эти генералы с задачей нам помочь в борьбе за наш суверенитет, территориальную целостность, за возврат наших домов, я как Донецкий говорю, за возврат домов миллионам украинцев. Тогда можно было их за потертыми объятиями принимать. А так они приехали давить на Украину, давить на украинцев, давить, чтобы мы отдали навсегда наши, наши дома и наши территории не просто отдали, а взяли на себя обязательство военным путем их не возвращать. И все донецкие, все крымские, все мариупольские в течение там, десятков лет, которые будут возвращать свои территории военным путем, будут после этого считаться террористами. Понимаете, к чему нас толкают? Это то, что было по Минску-1, по Минску-2. Это то, что сделал Порошенко. Сейчас пытаются это сделать уже общим скопом, начиная от Абрамовича и заканчивая Миндичами. Ну, естественно, этими генералами, которых просто отправили в качестве прикрытия, опять же, говорю, прикрытия погонами, но капитуляцию Украины. Ну, примерно так это сейчас выглядит. И куда их посылать? Естественно, туда же, куда русский корабль уехал. И зря их вообще приняли с этой, с этой миссией. Я же говорю, была бы эта миссия в помощи нам в нашей борьбе. Вопросов не было. А так это по, помощь россиянам в нашей капитуляции. Ну, твари они конченые, если честно. Вот вам, я вам как Донецкий говорю. Просто конченые твари, эти американцы, которые проталкивают израильскую тему капитуляции Украины. Роман Григорович, мені відома ваша позиція, вона лишається незмінною та під час наших всіх ефірів, але дозвольте все ж таки я вас уточню, запитаю, тому що панує думка в суспільстві українському про те, що мовляв, потрібно все це завершувати, адже ми не маємо наразі можливості і ресурсів деокупувати наші території. А Російська Федерація не може далі просуватися і, мовляв, от можна було б наразі якби завершити бойові дії, заморозити і тоді перепочити, і нам також Що б ви на це сказали. Ну, я даже догадываюсь, какие паспорта лежат у этой части украинского общества в карманах. Что-то у меня мысль такая есть, что такие же, как и у Минича, это раз. Потому что украинские казаки так никогда в жизни даже думать о мыслей таких в голове не будет. То есть это не совсем украинского общества, скорее всего, идея, это как минимум, это раз. А с точки зрения военной, у нас это уже было, давайте я на пальцах еще раз расскажу. Минск-1 и Минск-2. Минск-1, Порошенко лично, вместе с Ложкиным, тоже еще один представитель израильского общества. У него был вот такой, как это Алибаба сейчас, Алибаба при Порошенко так называем. Так вот им обоим говорил, на пальцах объяснял, почему нельзя заключать Минск-1. За сутки, как прилетела Меркель. Так вот, на пальцах объяснил, закопаются, дадите возможность закопаться, подтянут резервы, жахнут так, что мама и остаток Донецкой области потеряли. Вот как говорил, как в воду глядел, называется, прилетела Меркель, пошептались они с Порошенко и подписали Минск-1. Россияне закопались, подтянули резервы и шахнули. Мы после этого потеряли еще часть Донецкой области после этого. Потом был Минск-2, уже после этих потерь. Та же картина, один в один. Нельзя было этого делать. Дали возможность россиянам тропочить, как вы кажется, это не они нам дали возможность. Это мы им дали возможность за 7 лет накопить достаточное количество вооружений и в 2022 году жахнуть и захватить большую часть Луганской, Донецкой области, сухопутный коридор, Запорожскую и Солнскую область. Но сейчас, к чему сейчас все подталкивают? К Минску третьему? Давайте я вам объясню, что будет после Минска третьего. Если сейчас там перепочить, дать россиянам на данном этапе, это значит снять с них санкции, э, дать возможность зарабатывать на нефти и так далее и тому подобное. Они, получая достаточное количество финансов, разогнав сейчас военную экономику на 24 на 7, а у них военная экономика вся сейчас, вся, вся экономика российская на военных рейсах, они за несколько лет соберут такое количество вооружений, поверьте, нам тогда Европа не поможет. Вот не поможет, тогда не до Ла-Манша ла бежать будем. Если успеем, по крайней мере, потому что надо это будет сразу на второй день после Минска-3, это этим уже заниматься. Потому что россияне будут это точно делать, но на 100%. Это уже было Минск-1, Минск-2. А с них, с них снимут санкции, это самое главное. Мы не сможем бить по российским нефтеперерабатывающим заводом, мы не сможем э, воевать за, на, за нашу землю. Ну, то есть у нас просто отберут эту возможность разными механизмами. Потом никогда в жизни уже не поднимем ни общество, ни э, наших партнеров на противодействие россиянам. То есть это дать возможность сожра... восстановиться россиянам сейчас и дать возможность сожрать Украину э, уже большими кусками в будущем. Там через несколько, через несколько месяцев или через несколько месяцев. Вот и все. Кто хочет погибнуть полностью на 100% и погибнуть, чтобы погибла Украина через несколько лет? Люди, у которых в кармане вторые паспорта лежат, которые им Украина по суку постов. То есть они за это время продадут там свои какие-то там лачухи и уедут в свой Израиль. Ну вот примерно так это выглядит на данный момент. То есть только они могут сейчас подталкивать к принятию этого решения. Они это делают с 2014 года сдавайте Крым, сдавайте Донбасс, сдавайте сухопутный коридор, а давайте что-то подпишем, и а давайте сейчас остановимся и дадим возможность россиянам передохнуть. Тем более сейчас у россиян очень тяжелая ситуация. Я уже на пальцах несколько раз ее рассказывал. Четвертый месяц прорабатываем российские тылы, российскую нефтянку, российскую экономику. если еще год так поработать, ее просто не будет. Рашка развалится. Не с кем будет потом разговаривать вообще. Нам просто продержаться надо это время а естественно те э, товарищи израильского происхождения у которых в карманах израильские паспорта и которые работают на всю эту израильскую мешку которая в Москве тоже сидит которая понимает что развал Российской Федерации приведет по большому счету к большим потерям как раз вот этих израильских денежных мешков которые сейчас частью российской экономики и занимаются вот где проблема сейчас нас подталкивают конкретно подталкивают к возможности дать, вернее, дать возможность россиянам еще раз перезарядиться и выйти из-под этого санкционного давления, причем непосредственно силами обороны Украины, которые по тылам начали работать. Вы же видите, где проблема. Как только мы начинаем серьезно работать по тылам, все начинают бежать, рассказывать, ай-яй-яй, давайте мириться. Причем самое интересное, я уже про фамилии рассказал, Абрамовичи, Ротенберги, Миндичи, Фламиндичи, кто там, Беннеты, Витков и Кушнеры и всякая остальная израильская шушка. Вот, вот, где они свои, за свои бабки беспокоятся. Потому что после развала Российской Федерации, после развала Российской Федерации, она развалится на большинство, вернее, большая часть республик Российской Федерации. Они ис исламские мусульманские республики. Там рядом все эти Абрамовичи стоять не будут просто-напросто. Их же там затопчут просто тупо ногами. Они потеряют не только свой бизнес, они еще и жизни свои там потеряют. И вот этого не боятся. Не боятся развала Российской Федерации на составляющую республики. А мы неплохо с, с исламом живем. Нормально, отличная молодая религия, причем тем более медок вообще Притіт якраз релігія, яка за здоровий образ життя, не п'ю, ні курю, тому готовий уже мусульманин в цьому смысле. Роман Григорович, дякую вам за цікаву розмову та детальний аналіз подій і за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам. Ми звичайно святкуємо за подіями та аналізуємо у наших з вами спільних ефірах. Друзі, вам також дякую за увагу. Вас традиційно закликаю підписатися та поширити це відео.